Это программа «Актуальное интервью». Весна, время начала строительного сезона в Якутии. Не помешает ли пандемия этим планам? В каком режиме ведется контроль за возведением объектов и за деятельностью управляющих компаний? Об этом мы поговорим с исполняющим обязанности руководителя управления Госстройжилнадзора Владом Пермяковым. Влад Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте. Есть информация, неподтвержденная, но все же, что строительство объектов приостановлено. Так ли это? Нет, это неправда. На сегодня есть рекомендации и разъяснения Министерства строительства, что строительные организации относятся к организации непрерывного действия. Да? Это в первую очередь обусловлено тем, что строительство – это сложный технологический процесс. Есть определенные технологические процессы, которые не должны останавливаться. Это, допустим, считается монолитной работой, установка свайных фундаментов, которые в будущем могут повлиять на безопасность самого здания и сооружения. Поэтому считаю необходимым сегодня отметить, что строительные монтажные работы не должны останавливаться, с учетом того, что у нас транспортная логистика, как мы все прекрасно понимаем, сегодня в республике конец автозимников, поэтому с учетом таких моментов я считаю, что строительство не должно приостанавливаться. Естественно, конечно, органам, которые занимаются строительством, уже доведена информация, надо принимать все необходимые меры по профилактике и противодействию, конечно, распространению коронавируса. В целом, какова ситуация в строительном комплексе региона сегодня и как обстоят дела на рынке долевого строительства? Ситуация, естественно, на сегодня непростая. Первое – это, конечно же, коронавирус. Второе – это курс доллара. Мы все прекрасно знаем, что основные оборудование закупается за пределами нашей страны, естественно, за доллары. Поэтому в этой части тоже ситуация не очень на сегодня такая радужная, скажем. В-третьих, это, естественно, рабочая сила. Мы все прекрасно знаем, что около 90%, наверное, рабочей силы – это у нас иностранная рабочая сила. В этой части, конечно, со стороны и правительства Российской Федерации, и руководства нашего региона ведется помощь. Значит, это и налоговые льготы будут, и будут пересматриваться уже подписанные контракты по срокам и даже по стоимости. И по мере необходимости заказчиками будут подписываться дополнительные соглашения, которые касаются тех или иных позиций контракта. Что касается рабочей силы, в республике у нас на сегодня совместно с Министерством молодежи, Министерством и строительства, значит, сегодня ведется работа по привлечению строительных отрядов. Значит, разрабатывается вопрос по переквалификации бойцов строительных отрядов. У нас это движение очень сильно развито в республике, поэтому раньше, если строительные отряды только привлекались для общих работ и благоустройства, то сегодня вопрос стоит о переквалификации. Допустим, могут они заменить каменщиков, допустим, да, арматурные работы. Поэтому часть людских трат, которые должны будут у строителей, они должны будут закрывать. Поэтому нацпроекты никто у нас не отменял. Квадратные метры, которые должны вести республика, в этом году тоже никто не отменял. Поэтому сегодня настроены к этому у нас, в принципе, позитивно. И те меры, которые принимается республика и правительством, должны помочь. И надеюсь, что наши строители переживут этот кризис и достойно завершим этот год. В каком формате сегодня работает управление Госстройжилнадзора? Как к вам могут обратиться граждане? Несмотря на принятые ограничительные меры и решение президента страны о выходных днях, управление на сегодня работает. Как и другие структуры, мы перешли на дистанционный формат работы, но и заявления граждан, допустим, и всякие жалобы могут передаваться через электронную почту, через систему ГИЖК или непосредственно можно позвонить по телефону 34 26 44, и где вам все подробно объяснят, куда и как обращаться. Хотел отметить, что решением правительства Российской Федерации введен ряд ограничительных мер по проведению надзорной деятельности управления и в целом надзорных органов по всей стране. Поэтому ряд проверок перенесен, ряд приостановлен, но строительный контроль и жилищный контроль со стороны управления все равно ведется. В ручном режиме мы дистанционно все равно контроль ведем. Значит, и в этой части управления все равно на сегодня полный можно сказать, работает.
Как организована работа управляющих компаний сегодня? Есть ли сбои в работе? Поступают ли жалобы от граждан? Как я уже отметил, да, управляющие компании не могут прекращать свою деятельность, они относятся к тем организациям, которые относятся к организации непрерывного действия. Все управляющие компании, в принципе, с пониманием относятся к этой ситуации, на сегодня ситуация по республике стабильная. Я бы не сказал, что есть существенные отличия от того режима работы, который был до пандемии. На сегодня во всех муниципальных образованиях созданы штабы, и республиканский штаб тоже функционирует в Министерстве жилищно-коммунального хозяйства. Были вопросы по энергоснабжению, были отключения в ряде вузов, но на сегодня этот вопрос урегулирован с учетом того, что сегодня школьники перешли на дистанционный формат обучения, а сегодня отключение будет согласовываться с органами местного самоуправления. Хотел бы отметить, что сегодня отмечается спад платежей за жилищно-коммунальные услуги. Хотел бы обратиться к гражданам, что действительно сегодня от работы управляющей компании многое зависит, и призываю вас оплачивать за жилищно-коммунальные услуги, чтобы функционирование всех у нас эксплуатирующих организаций не приостановилось и какие-то сбои не были. Благо для этого все необходимые мероприятия и необходимые есть возможность оплачивать дистанционно. Как обстоят дела с дезинфекцией подъездов? Из каких средств она финансируется и куда обращаться жильцам, если обработка не производится в их подъезде? На сегодня, есть постановление главного санитарного врача республики о дезинфекции подъездов и местах общего пользования в многоквартирных домах. Также в силу жилищного кодекса надлежащее содержание общедомового имущества должна проводиться управляющими компаниями в соответствии с законодательством Российской Федерации и в том числе в области обеспечения санитарно-эпидемиологического благосостояния населения. Сегодня, как я уже отметил, управляющие компании все с пониманием относятся. На территории республики нет управляющих компаний, которые отказываются от дезинфекции подъездов. Другой вопрос – это действительно налагая дополнительные расходы, дополнительная рабочая сила. В этой части что муниципальное образование, что правительством республики своевременная, насколько это сегодня возможно, поддержка проводится. Около более 2 тонн дезинфицирующих средств передано муниципальным образованием Министерством жилищно-коммунального хозяйства, которые в свою очередь передадут по мере необходимости и возможности управляющим компаниям. Если не проводится дезинфекция подъезда, в первую очередь, конечно, надо обратиться в управляющую компанию, потому что зачастую вопросы взаимодействия жильцов и управляющих компаний решаются на стадии обращения управляющих компаний. Если это не возымело свое действие, можно обратиться в единую диспетчерскую службу вашего района, которая оперативно передаст такую информацию для оперативных штатов. Естественно, можно обратиться в наше управление и в Роспотребнадзор. Мы в ручном порядке постараемся этот вопрос решить с руководством управляющей компании. Влад Михайлович, спасибо, что уделили время и ответили на вопросы. Удачи вам в вашей работе. О строительстве и работе управляющих компаний мы говорили с исполняющим обязанности руководителя управления Госстройжилнадзора Владом Пермяковым. Это было актуальное интервью. Оставайтесь с нами.